Gracias. У нас сформувалася Богдана Богданець і Віталій Ерфан. Я думаю, що це буде єдиний данець з латиноамериканської програми, за які поставить сім балів Віталій Ерфан. Тим не менше хочеться зараз почути коментарі від наших суддів. Можна я перший? Будь ласка, Богдана, ви зробили все ідеально. Я бы, конечно, поставил вам семерку, если бы не ваш партнер. Который, во-первых, не держал спину. Во-вторых, бубнил себе что-то раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Когда, ну так, пиджак бросил. Розу, кстати, бросил. Вас бросил, я вообще не понимаю. Поэтому мне кажется, что Виталию я бы поставил тройку, а вам все-таки поставил бы больше. Теперь я понимаю, Виталий, почему вы занимаетесь этими, этими танцами. А? Пару движений такие были, что я сразу захотел ими заниматься. А так вообще спасибо, все очень классно. Федор Федорович, скажите вы нам, пожалуйста, чем раз ваш, ваш коллега по судейству зараз вас и вашу коллегу Лику также? Ну, танец был надзвичайно чудовый, и пара Також дуже-дуже гарно. Я так вбачаю, що з таким гарним мужчиною Віталієм Ерфом люба дівчина в залі готова станцювати.